Чипа, вы с Чуком. То один отобьет маму Чолик. Чук. Добрый Чук. Чук. Чука. Чук, иди сюда, непорядок. Только что Чук отбил маму Чолик. У Чипа. Чип опять отбил ее назад. От уж Чалита. Львиные страсти из-за тебя. В саванне. Олег Алексеевич уговаривает Чука. Пришла подмога в виде папы. Чука. Ой, а там Кай со своей звездой. Чука. Ты не удел? Ну, хоть пометь. Иди. Папа тебе поможет отбить назад. Пойдем отбивать. Эй, маму Чоли. Пойдем. Это что пойдем. Это? Вот. Хороший. Смотри, там Чоли. Где Чоли там? Пойдем. А? А. Вон, вон Чоли, смотри. Вон Чоли. Вон Чоли. Чоли. Иди сюда, Чоли, иди ка. Ты пошел вон. Иди домой. А Чоли послушала. А ты иди. Иди отсюда. Чоли как хвостик за Чуком. Вот какой страх. Нет. Охраняет. Хотел Чоли в дом вернуть из блуда. Не получилось. Чоли вроде и пошла, но Чук устал уже. О, пусть идет к нему. Не пускает. Не пускает. А Чоли вообще не против. И тут я аж под хвостом пошла. И тут, и там. А вон еще одна пара. Чоли все-таки пошла за Чуком. Но Чук устал. Он уже гуляет несколько дней. А Чоли ать-два, ать-два, ать-два Чук от нее. Чип прямо разворачивает ее в другую сторону. Все, бабахи. Чук ушел. А там пришел Кай с львицей. Ну, красота какая, водоема. Смотри, какая красивая. Как легла. Хороший, хороший мальчик такой. Хороший. Хороший. Золотой слон, белый лев. Или же львица. Хвостом туда-сюда, туда. Верти хвостка. Боже мой. Такие мы гордые. Конечно, такого
молодого, симпатичного. О, и пошли. Кая заполучила. Красиво лежат. Угу. На закате. Хорош. Жизнь сова не идет своим чередом. Все как положено. Это да.